Иду по авеню, неровно думаю. Хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Человек проблема, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарегаю бабку, соседку, вон и фансы. Хочу, кстати, сказать то, что чел очень быстро делает по ощущению. Пусть вместо отдыха в парке себя зафармит бабки. Дряпну хату в казик и всю свою зарплату. Зачем это я сам не знаю. У меня свистит башка от рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Иду, куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня день и ночь. Я молюсь, чтобы кто-то вылечил голову мою. Стать другим. Бля, мне очень нравится такой стилек графики прикольный. Не могу. Анимация. Такой башки не пожелаю врагу, ведь перевел Типа полу 3D-шная, полу такая комиксная. дядюшку я через переулок. Оказалось, там нельзя. И он сел на 5 суток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Кто же знал, что всю ее семью вчера сбила машина? И вот так всегда я хожу туда-сюда. Ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук. У меня свистит башка Ай, блять. от рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Чекай, диспатчер, что-то еще. Да. И K-pop Demon Hunters. Вот такое вот. Иду, куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь у меня свистит башка. У меня свистит башка. Иду, куда глаза глядят, меня чуть потерять. Ведь По-моему, да, вроде как он же. у меня свистит башка. Сейчас, погоди. Да. Он делал «Не сей любовь». Вот этот. Тот же чел. Он. Но он Максу уже несколько клипов делал. Макс увидел его, вон, не сегодня он делал ему, как раз таки «Свистит башка» тоже делал. Я не знаю, ну, такие клипы, мне кажется, это самое имбовое, когда, знаешь, тебе впадло самому снимать клипы какие-то, именно, ну, сниматься в них. Потому что все мы прекрасно понимаем то, что это ебать какой трудозатратный процесс, задействовано очень-очень много людей, типа съемочная группа, гримеры, монтажеры, режиссеры. Надо покупать хуевую тучу всего, оплачивать тоже хуевую тучу всего. Это самый, типа, изичный вариант. Типа, но он тоже достаточно дорогостоящий в плане того, что анимация такая стоит обычно, ну, достаточно дорого. Но это в любом случае проще и легче, чем именно снимать клип непосредственно. Особенно, когда тебе впадло, и у тебя на это нет времени.